Ой, Симка, помоги, я прилип. Ну-ка, не двигайся. Помоги Симке освободить Нолика от жвачки. Какой ты липучий. Ой, Симка, мы же меня тут не бросим. Не бросим. Но боюсь, Нолик, ты влип надолго. Дим Димыч, помоги! Что случилось? Вот эта белая куча схватила Нолика и не отпускает. Ой, это же моя жевательная резинка. Вот спасибо, Дим Димыч. И как же мы будем меня от нее отлеплять? А, я знаю, ее надо заморозить. Я однажды сел на жвачку, а мама мои штаны положила в морозилку. Жвачка замерзла и легко отлепилась. Не хочу в морозилку. Не волнуйся, Нолик, я буду с тобой. Держитесь, это ненадолго. Зачем еще держаться? Жвачка сама меня держит. Симка, а почему в морозилке так холодно, если снаружи тепло? Сейчас объясню. В холодильнике есть насос, который гоняет специальную жидкость по замкнутой трубке. Часть трубки находится внутри холодильника. В ней жидкость превращается в пар и забирает тепло. Эта часть трубки охлаждается. А та часть трубки, которая осталась снаружи холодильника, наоборот, нагревается. Это потому, что в ней пар снова превращается в жидкость и отдает тепло, которое забрал изнутри. Вот так. Помоги убрать продукты в холодильник. Найди каждому продукту свое место. Годится! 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 Отлично! Отлично! Годится! Отлично! Годится! Отлично! Отлично! Годится! Сейчас бы туда, где тепло. Что выбрать Симке, чтобы Нолик не замерз? Ну-ну. Ты что, шутишь? Да. Все, я пошла за теплыми вещами. А как же я? Жди меня здесь. Дим Димыч, открой! Жизнь Фиксика полна всяких опасностей. В темной морозилке Фиксик может сбиться с пути и замерзнуть. Найди Фиксика в холодильнике среди замороженных продуктов. Вишня, рыба, морковь, брокколи, мороженое, рыба, Стоит Фиксику зазеваться, и вот он уже тонет в стиральной машине или в посудомойке. Спаси Фиксика из стиральной машины.
осторожный фиксик всегда рискует получить удар током. А если в приборе случится короткое замыкание и начнется пожар, тут уж только ноги уноси, чтобы не пропасть. Помоги фиксикам потушить огонь. А люди? Ведь им вообще дела нет до фиксиков. Любой человек может уронить что-нибудь на фиксика, наступить на него или прищемить дверью. Вовремя не увернешься и... Помоги фиксику увернуться от падающих предметов. Словом, фиксики, будьте внимательны и осторожны. Берегите себя, фиксики. Мася, у нас есть теплая одежда? Зачем она тебе? Надо. Собери теплую одежду, разложенную по дому. Варежки для Нолика. Ну-ну. Ага. Шапка для Симки. Отлично. Шарф для Нолика. Годится. Варежки для Симки. Ага. Шапка для Нолика. Отлично. Шарф для Симки. Годится. Так, признавайся, что случилось. Жвачка уже достаточно замерзла. Помоги Нолику освободиться. Ура! Тим Тимыч! Симка! Откройте! Ну вот теперь я здесь навсегда замерзну. Ничего не понимаю. Он же был здесь. Бедный Нолик. Где же теперь его искать? Помоги Симке с Масей найти Нолика. Мася, смотри, следы. Бедный Нолик. Где же теперь его искать? Помоги Масе и Симке найти Нолика. Мася, смотри,
ты жив! Да чего ж ты меня напугал? Как ты оттуда выбрался? Ты же сама мне рассказала, как работает холодильник. Я нашел холодную трубку и полз по ней, пока она не стала горячей. От тебя дым идет. Тебя нужно срочно охладить. Что? Где? Не хочу в холодильник! Я пошутила! Во как замерзла, зубы сломаешь. Ты что, ее опять жевать будешь? Нет, конечно, на ней же нолик сидел. А нечего было лепить ее куда попало. Ладно, не обижайся. Пойду в ведро выброшу. Смотри, не промахнись. Ты дрыщ!